Так, мы сегодня в Буковеле, в Гуцуленде. 30 июля, вторник. Людей очень много. Пришли с Баксом. Он знакомится с новыми обитателями этой планеты, с новыми животными. Вот тут давай. Ну ничего, сейчас девочка. Это, да.

Это хата кого? Чья это хата? Вчера. вчера? Не пугай! Они эти? Это стати? Хата вівчора. Зображення хати, села Ворохта. До перевезення. Taglie due proprio mamma me ne puppi! Бакса баданула коза, теперь он боится к ним подходить и к овцам, и к баранчикам, и к козам. Виконання незмінне. Це вже наші покраски, орнаменти, різні викиді, кульки, купирочки. Ні, це все даний виріб у натуральних кольорах. Це відсотово серпече. Це Приході в нашу хату. Це, все та, натуральне, нічого, це повністю, навіть не і такий колір, це також, також є ще ні.

Зику Конечно, уже коза его боданула. Он уже боится.

좀. 호! 느껴. 하르니키 스피드. Закинути. Наше, наше, кривай род. Це кошти. для мене задачі. Про цих мольферів завжди ходили легенди, а їх життя. Переплітали надзвичайні історії, про їхні виняткові вміння та надлюдські діяння. Наприклад, про бурянду є така розповідь. Не тільки з Галичини, але й з Чехословаччини, Угорщини, зміння та водійна приїжджали до нього люди на пораду. Бурянда залишився в пам'яті людей, як був в мене. Вот и очередь на большую качелю, чтобы сфотографироваться. И прошу заметить, это не выходной день. Ну, понятно, Буковель это курортный городок, поэтому здесь в любом случае люди будут всегда, они приезжают отдыхать. А больше всего мне, кстати, в Хацуле нравится вот это вот ватра, не знаю, как сказать, вогнища, навколо у вас такие кресла. Классно. Нужно взять кофе, Нужно взять кофе и посидеть здесь, понаслаждаться. Сейчас я так и сделаю. Вот, кстати, корчма, корчма так раньше называли, ну, как бы колыбу, кафе по современному, где можно покушать

Взяла каву в Бабен Бограч. Единственное место, где можно сделать заварить кофе не автоматное. Ну, скажу, не могу сказать, что вкусно. Пить можно. Наслаждаюсь. Выбрали, как называется это было? пуцу? Пуцу. Выпекают булочки такие. Вот эта булка, но ну, она, конечно, внушительного размера. 120 гривен с вишней. Не скажу, что очень вкусная, но просто, что много теста. Я так не люблю, люблю много начинки. Ну и кофе за 110. Вот так просто перекус, кофе с булочкой. Читайте уже. Ну и вход. Э -э -э. Ну и вход сюда. В будний день 330 гривен взрослый, 280 детский. Mm. А в выходной... 350 взрослый и, по-моему, 300 детский. Атмосфера вид, конечно, красивые, но здесь я уже не впервые, поэтому меня уже не, не удивляет это все. Повторно не знаю, захочу я еще раз зайти или нет, потому что много людей. Я не могу, когда нельзя свободно дышать. коровка коровка. Гигантский стол. Можно сделать крутую фотографию. На него, кстати, нет очереди. На качелю большую очередь огромная. Ну, там и вид красивый. Хотя со стола тоже А вот если ты приехал кататься, а вот чтобы вот это, ты должен сам подъехать или везут? страшно? Что-то я вижу, что ему уже страшно. <реклама> Ну как, Дань, страшно? Дух захватило? Да? Погуляли в Уцуленте, теперь все закрепляем Бограчем. Большая порция в куфере в Татарове. И все. И завтра вырушаем до дома.